Привет, дорогие друзья! Сегодня я хочу обсудить несколько интересных новостей и слухов о Чингуке и Тэхёне. Внимание! Этот материал предназначен исключительно для развлекательных целей и не призван никого оскорбить. Все сказанное здесь – это сугубо мое мнение. Я не заставляю вас слепо верить в это. Пожалуйста, будьте внимательны. Потому что невозможно смотреть на Тэкука, не замечая, как они постоянно оказываются вместе, словно им трудно держаться подальше друг от друга. Бывают моменты, когда даже приходится вмешиваться, чтобы разлучить их, когда их близость становится слишком очевидной и нарушает определенные правила, установленные самой компанией. А иногда, сами того не осознавая, Чингук чувствует себя совершенно комфортно, когда Тэхён обнимает его или находится ближе к нему, чем другие участники. Это редко остается незамеченным, и обычно забавно наблюдать разницу между теми, кто не может это скрыть, и теми, кто более чем привык видеть Тэкука таким. Итак, в специальном выпуске Run BTS. В выпуске 2022 года, когда участники были рады оказаться вместе в одном месте, благодаря тому, как хорошо они знают друг друга, мы снова увидели такое же поведение между Тэхёном и Чингуком. Когда их попросили повернуться лицом к камере, чтобы продолжить шоу, Тэхён быстро отодвинул Намджуна и Чингука. Затем Чингук положил руку на плечо Тэхёна, а потом тихонько опустил ее. Но через несколько секунд, с большей уверенностью, он снова положил руку на то же место. Пока остальные участники продолжали обсуждать старую ссору Юнги и Намджуна, а также историю ссоры Чингука и Хоби, Чингук, казалось, становился все увереннее и начал более удобно опираться на плечо Тэхёна, чтобы поддерживать близкую дистанцию. Вскоре они полностью лишились личного пространства, продолжая шутить о прошлых событиях. Через несколько минут Тэхён обнял Чингука за плечо, и они оставались в таком положении. Намджун сказал, что самым смешным моментом было, когда один из них отправился в Лати Ворд, думая, что никто не придет. Хоби и Тэхён признались, что им хотелось пойти, но было ясно, что Тэхён все еще не мог отпустить Чингука. И хотя Чингук не участвовал в разговоре, он все еще внимательно слушал, что говорили остальные, но, видимо, не хотел привлекать к себе слишком много внимания. Поэтому, когда их снова отчитали и сказали, что это финальный раунд, Чингук улыбнулся Намджуну, но быстро подчинился, все еще под рукой Тэхёна. Намджун и Хоби удивились, как они так быстро дошли до финального раунда, и когда сцена изменилась, Намджуна теперь тоже обнимал Тэхён. Все трое стояли близко друг к другу и внимательно слушали объяснения персонала. Намджун выглядел более взволнованным, и в результате Тэхён лишь отдернул руку, но не полностью. Чингук по-прежнему не хотел привлекать к себе внимание, и хотя остальные довольно шумели по поводу игры, Тэхён и Чингук стояли как две статуи в глубине зала, молча и близко друг к другу. Они оставались в таком положении еще несколько минут, пока наконец не ушли. Это интервью снова пришло мне на ум, когда я решил указать, почему Тэкук всегда искали способы быть вместе, или хотя бы поддерживать контакт, потому что после их интервью Billboard во время эры Map of the Soul 7 в феврале 2020 года, когда их спросили о любимых строчках из песен, Тэхён искренне напевал припев «Он», а Чингук нежно смотрел на него. Он не мог не улыбнуться самой искренней улыбкой в мире. Когда их спросили, чему они научились за 7 лет вместе, Тэхён честно ответил, что он понял смысл мужества. Когда Тэхён упомянул, что тогда они были просто незнакомцами, Чингук пристально посмотрел на него, а затем расхохотался, насколько это было смешно. Но когда Тэхён начал говорить, что участники группы стали самыми дорогими ему людьми за 7 или 8 лет совместной жизни, Чингук снова посмотрел на него с нежностью, как будто чувствовал, что Тэхён этого заслуживает. В ответ Чингук почувствовал потребность подойти ближе, похлопал Тэхёна по бедру и погладил его шею, прежде чем снова посмотреть на него с той же нежностью, что и обычно. Когда интервьюер спросил о самом необычном опыте общения с фанатами, Чингук, казалось, хотел ответить, но Юнги перехватил инициативу. Причина, по которой Чингук не продолжил, заключалась не только в этом, но и в том, что в это же время Тэхён немного отодвинулся от него. Чингук тут же повернулся, словно пытаясь остановить движение Тэхёна, положил руку ему на бедро, почти как бы притягивая его обратно, чтобы тот не отошел.
Хотя Тэхён лишь слегка подвинулся, чтобы найти более удобное положение, не издав ни звука, этого было достаточно, чтобы Чингук заметил это и остановил его. Тэхён тоже пристально смотрел на Чингука. Когда его спросили, с кем бы они хотели сотрудничать, Чингук ответил, что хочет познакомиться со многими артистами. Намджун попросил уточнить, и когда Чингук ответил, что рады всем, Тэхён с улыбкой ущипнул Чингука за бок. Чингук подпрыгнул на стуле и застенчиво рассмеялся, а Тэхён не мог сдержать улыбку, глядя на то, как мило выглядит Чингук. После этого они продолжили играть друг с другом. Тэхён попытался развязать Чингука, но тот оттолкнул его с легкой улыбкой. Между ними постоянно возникала потребность поддерживать контакт, иногда просто обнимая его руками Тэхёна, иногда более интенсивно, полностью обнимая Чингука. Когда появилась буква «Джей», Чингук сказал, что это для Джей Кей, и хотя он выглядел неловко, Тэхён не отпустил его. Он даже подстроил свои движения, чтобы не отставать. Когда появилась буква «Ви», Чингук громко объявил, что это для Тэхёна, и на этот раз его рука легла именно туда. Но интересно было то, что когда Тэхён снова положил руку на плечо Чингука, и они обменялись коротким взглядом, пока Чингук отвечал на очередной вопрос. Казалось, Чингук думал о том, чтобы ответить взаимностью на получаемые ласки, пока не посмотрел на бедро Тэхёна и нежно не сжал его. Тэхён быстро и грациозно убрал руку, и они оба сделали вид, будто ничего не произошло. Тэхён подозрительно смотрел на Чингука, не отрывая руки от его плеча. В любом случае, было ясно, что Чингук не мог оторвать глаз от Тэхёна, пока тот говорил. Это было не только из-за влечения, но и потому, что его взгляд постоянно перемещался с глаз Тэхёна на его губы снова и снова, пока это не стало невозможно отрицать. Взгляд был слишком пристальным, слишком завораживающим. 1 и 2 июня 2020 года, во время съемок «In the Soup» 7-й эпизод, Тэхён и Чингук снова продемонстрировали удивительную близость и невероятное взаимопонимание. Это резко контрастировало с описанием компании, где они были друзьями, которые какое-то время были в разлуке и познакомились только накануне вечером. В их общении не было никакой неловкости или отчуждения. Они играли в мяч до изнеможения, как и накануне, с той же энергией и энтузиазмом, показывая, насколько комфортно им было вместе. Позже, пока Хобби, Чингук и Джин проверяли жареную курицу, Тэхён проснулся и, все еще полусонный, подошел к Чингуку сзади. Без колебаний он прислонился лицом к плечу Чингука, выглядя расслабленным и сонным, в то время как Чингук оставался совершенно невозмутимым. Тэхён мог обнять Джина или Хобби, но он предпочел подойти прямо к Чингуку, тонко нарушая образ, который компания пыталась создать. Пока Джин и Чингук играли в дженгу, Чингук уткнулся коленом между ног Тэхёна. Тэхён не выказывал никакого дискомфорта, оставаясь сосредоточенным на своем телефоне, как будто это было самым естественным делом на свете. Чингук мог сесть где угодно, но он выбрал это положение. Джин и Хобби, казалось, привыкли к этому, никто не задавал вопросов о положении Чингука. В радиоэфире MBC Тэхён и Чингук снова стремились к близости, даже нарушая привычный порядок в группе. Тэхён ждал Чингука и подвел его ближе. Они наклонили головы друг к другу, что Чингук, казалось, делал намеренно, словно играя. В отличие от других участников, они обнимались даже в официальных ситуациях. Когда их попросили сделать еще одно фото, Чингук наклонился так близко, что слегка оттолкнул Тэхёна. Тэхён обернулся, заметил это и застенчиво улыбнулся. Чингук лукаво поднял брови, а Тэхён остался милым и застенчивым. В конечном итоге, Тэхён и Чингук показали, что их связь выходит за рамки HOBE и индустрии. Даже несмотря на то, что правила ограничивают их публичное взаимодействие, они всегда находят выход с помощью жестов, взглядов и неизбежной близости. Каждый раз, когда они переступают эту черту, они доказывают, что их отношения настоящие и крепкие, и независимо от определения, Тэкук всегда показывает, что они найдут способ остаться вместе. Secret star.